Лена сегодня немножко возбуждена, значит, под музыку что ли. Мы сейчас вылетаем первым рейсом в Нью-Мексико. Не знаю, что нас там ждет, но хотим попросить политического убежища. Ну, Лене, скорее всего, не предоставят, потому что она не выездная, кое-как выехала с Ярославля, а я, наверное, попрошу политического убежища в Нью-Мексико. В этой шапке хочу попросить политического убежища. Ну, как вы можете видеть, сейчас в Москве зима, минус 20 градусов. В Мексике будет тепло и очень даже сухо. Наш самолет полностью покрыт снегом. Она очень обрадовалась, что мы находимся рядом с кухней. Кухня рядышком, как вы смеете видеть, вон в контейнере с жратвой. И Лена, соответственно, очень обрадовалась. Она хочет урвать 2 порции. Я заряжаю плеер. Будем смотреть, что у них там внутри. Какие-то железочки. Что-то другое еще. С Новым годом. Ну, не надо забывать, что сейчас всего лишь середина января. Вот мы решили все-таки вылететь немножко попробовать попросить политического убежища. Хотим уже задать вопросы, поедем мы или нет. Она не выезд. Давайте я вам помогу. Нет, да нет. Да нет, И вы Вы потихоньку говорите, что вот эта вот пара хотят попросить политического убежища. Да. Но я позиционирую ролик, как будто мы в Мексику. Это давайте я вас поднимаю. Да, и потихоньку, да, мы так сидим, я как будто смотрю. Нет, я говорить не буду. Хотя такие решения, если советская власть, кто хочет таких шагов. Наш который нас отправляет в самолет, сейчас делаем видеоролик, тоже хочет политический. Но пока под вопросом. Ну ладно, давай. Если вы про меня, то я уже получил его. Достаточно.